Привет, народ, гости канала и мои подписчики, и просто праздно гуляющие по интернету. Такой проект я как бы встретил вообще в первый раз. Я его, нашел в интернете, он не такой уж он и свежий, в принципе. Ну, блин, аналога я еще пока не встречал. Есть там, конечно, на Алиэкспресс партнерка, как-то она там называется, не помню, брать сейчас не буду. Значит, этот у нас проект Sales Professing. Sales Professing. Короче, что он предлагает? Ребят, он предлагает $1. Ну, я не знаю, я взял $5 бесплатно. Бесплатно раздаю доллары. Представляете, за то, что вы зашли, зарегистрировались и забрали подарок, и у вас доллары. У меня вот я зарегистрировался, и у меня вот заморожено, что там, 0,25 центов, что ли? 0,02, хер его знает, короче, копейки долларовые. Но дело в том, что у меня здесь получится то, что я через 30 дней у меня здесь будет $5. Сейчас я покажу. Давайте пробежимся по этому сервису по Бурику. Короче, смотрите, что он нам предлагает. Это вот аккаунт, да? Да, аккаунт. Покупай опционные товары, тырым-тырым. В принципе, вот что. Цена $100, нифига себе. За 365 дней $800 получишь. Нафиг надо $100, вообще офигели. Ладно. Где тут у нас каталог товаров с кэшбэком? Магазины, продавца, так, сводка, заработок с продаж. Давайте-ка посмотрим. Ваша реферальная ссылочка. Рефералка тут есть. Так, товары с кэшбэком. За регистрацией. С покупок. Совершив любую покупку в любом магазине партнера, вы получите лицензию на возврат средств кэшбэк. Начисление средств отображается в этой таблице. Каталог магазинов с кэшбэком. Это, короче, на Алиэкспресс сворачивается 59% от покупок. Значит, вот 200% за 10 дней. Логическая игра. Купили за 578%, 10 дней, и у вас 1155. Не знаю, ребят, я не тестировал. Я сначала подожду бонус, а потом посмотрю. Ладно. Бесплатные. Топ бесплатные. Что там бесплатно нам? Вот, короче, вы когда зайдете, зарегаетесь, подтвердите на имейле, подтвердите имейл, свой телефон, подтвердите свой. У вас появится бонус. Вот такая фигня, вы его получите. И получите вот такую вот фигню. Она вылазит. Значит, что у меня получилось? Я хотел взять, в принципе, вот этот Free Promo 2. 58 рублей, думаю, $1, короче. Нажимал получить. Товар временно отсутствует. Вот такая вот байда. Я так посмотрел, думаю, что мне тут... Что мне тут? Калач,
Что там, как этот калач копченый, говорю. Вот, короче, я взял вот такой за 5 баксов за 30 дней. За 30 дней она накапает 5 баксов. Вот, нажал получить. У вас уже бесплатная лицензия. Я взял. Ну, и, в принципе, рекомендую вот эту брать. Что там 30 дней, 5 баксов на счету. Значит, что за этот сервис, короче? Этот сервис вы покупаете 3 вида, по-моему, заработка. Вот этот, потом покупаете платные, которые отбиваются тоже. Вот возврат больше. Ну вот такие вот. Допустим, 200%. Это за 10 дней. Это вот за 33 дня. 866 рублей получается отдашь, а заработаешь 1733. Лучше тогда вот таких покупать поболее. Вот так вот. Ну это я попробую, протестирую. Я буду снимать видосы и протестирую этот весь сервис. Давайте пока мы протестируем, ну, как говорится, бесплатные выплаты. Так, что здесь магазин? Товары. Возврат больше 100%. Есть еще заработок на товарах. Ну это все то же самое. Вон за 7 дней есть промо 2. Вот можно что покупать. В принципе неплохо. За недельку. За 31 день получается. Вот это за 7 дней. За 90, за 30 дней. Ну, за 7 дней идеальный вариант. Цена 288 рублей. Неплохо. Неплохо. Так. Кредиты с кэшбэком. Инвестиции. Ну это, в принципе, почти все то же самое. Ну, короче, вот такие вот фигнюшки покупаешь можно. И можно покупать, допустим, ну вот, давайте бензиновые зажигалки выберем. Получается, что у нас? Платишь бензиновую зажигалку, покупаешь, платишь 2715 рублей. Охренеть! Нихуя себе бензиновая зажигалка. Ну и кэшбэк получается 101 рубль. Как вы думаете, это... Пишите в комментариях, как вы думаете, это лохотрон или что это такое? В описании, ну вообще как бы в интернете полазил, вроде он не вроде, а платит сайт. Ну блин, это надо офигеть можно что. Ну я смотрю, не везде ж такое вот как здесь. Купил дороже, продал, получилось, купил дешевле, получилось подороже, вернули деньги больше. Вот 728 рублей, 100%. Но опять же за 365 дней, ребята. А это за 90 дней. Вот, купишь и за 365 дней возврат. Ну, вообще, как бы тут вот... Уважаемые господа, говорят. Мы рады приветствовать вас на сайте нашей системы Послушаем. Sales Processing.ru. Наша система представляет из себя инновационную маркетинговую систему продаж. Это гибрид партнерской программы, многоуровневого маркетинга, банковской системы и кэшбэк-системы. Система предназначена в первую очередь для раскрутки различных инновационных товаров. В нашей системе продавцы могут без труда и больших затрат раскрутить и продать свой товар, донести до массового наверное, конечного потребителя его преимущества. Ну, короче, не буду затягивать видос, порегайтесь, послушайте все это дело до конца. В принципе, он там говорит, ну, такие реальные вещи, которые могут быть.
Ну, блин, прям я не знаю. Как-то у меня это все дело ассоциируется, не знаю. Вот возврат денег. Считай, сколько потратил, столько и взял. Ну ладно, короче, давайте буду завершать видос. Ссылочку оставлю я под описанием. Кстати, здесь рефералка очень классная. Сейчас покажу. Личный кабинет. Сейчас, минуточку. Еще на рефералке заострю внимание. Чтобы как бы за регистрацией. Давайте-ка почитаем. С 11 апреля до окончания акции мы начисляем по 0,50, ну, короче, $0,50 за каждого приведенного вами в проект пользователя. И по 0,2 за каждого приведенного ими пользователя до 10 уровня. Ребят, 10-уровневая реферальная система. Охереть! Вообще! Давай вот эту ссылочку оставлю под описанием. Регайтесь, набирайте рефералов и зарабатывайте. Прикольно. Вообще прикольный сайтик. Мне вообще понравился. Да, блядь, я вообще-то, мне сайты, которые мне не нравятся, я не выкладываю. Потому что они мне не нравятся. Выкладываю реально, которые мне нравятся. Ну, блин, это я вижу, что мне нравится очень. Офигеть. Так, читаем дальше. Через несколько часов после регистрации средства будут вам начислены и заморожены в ожидании подтверждения пользователя. Средства разморозятся и станут доступны для получения после того, как привлеченный вами пользователь запросит выплату и подтвердит ее нынешнему оператору по телефону. Ясно? О! Ну, 10-уровневая система, ебануться! Вообще жесть. Вот это да! Ссылки. Ну, тут все, как размещать реферальные ссылки, как они. Офигеть. 10 уровней. Нифига себе. Короче, ребят, ссылку оставлю под описанием. Регистрация тут простая, ничего такого, блин, вообще супер-бобер сложного нету. Ну, мне она понравилась. Я о нем буду снимать видосы. Буду снимать видосы как про EA-бот, допустим, как про тот же, как он, Автофаусет. Ну вот, потому что проект, видно, что проект долговременный и реально он интересный. На нем можно зарабатывать. Офигенно. Все, решено. Пока-пока. Ссылочку поставлю под описанием. Подписывайтесь на мой канал. И профита всем!